Приветствую, друзья. Хочу заработать аккумулятор вот из такой коробочки рожига ксенона для своего дырчика. Вот такая коробочка есть у меня. Хочу сюда втулить аккумуляторы и сделать фару. Ну, еще хочу спросить у вас, может у кого есть такие запчасти на Карпаты, на Вилку. Приму в дар безвозмездно. Може в когось завалялися. Ступіться. Ілі все в зборі. якщо сборі. Ось така б запчасть. Ну, поступаємо. Розібрав я сам цей блочок. Тут така плата. З детальками всякими SMD-шними. Може десь пригодиться. Провод такий. Тоже десь його. тулю был таки сам каркас вот такой с таким штекером ну и вот такие крышки идут с нержавейки короче хочу такие наверно поставить 21700 или ілі... попробую отакі От 18650, не знаю ще, пока не определився. Такі у мене теж є акумулятори. Ну, зараз буду підготавлювати сам корпус для батареїк. Ці надо на цьому корпусі треба Спиляти у ці ушки, що виступають. постирать их все. Чтобы аккумуляторы сюда хорошо встали. Тут здесь такие искосы, не знаю, чи влезут туда аккумуляторы. Но сейчас пока над фильком все дело стачу. Чтобы ничего не мешало. все постачивал я Ци ушки с той стороны постачивал а с обратной стороны тоже стачив его погано видно но над все за под лицо заточил так спаял я аккумуляторы припаяв сюда у контроля за Вот корпус уже почти готовый. Сейчас надо все дело припаять сюда до клем провода плюс и минус. Сейчас его соберу. Наклею Ізоленти, щоб не було контакту з корпусом, щоб нічого не замкнуло. Торци позаклею ізолентою і буде все нормально. Так, теперь надо вырезать прорезь, чтобы можно было вставить сам гнездо зарядки для той платы. Вот такую прорезь я сделал, думаю нормально, никуда он не денется Припаю проводки до платы и до самого штекера. Так, стала сюда плата. Так, аккумулятор, трохи кривенько. Нічого страшного. Я думаю, не буде воно нічого там мешать друг другу. Сейчас померяю, чьи есть питание на клеммах самых. Все, питание есть. Все хорошо. Вот такую заглушечку сделал. Вот так забрал его. Сейчас подсоединю штекер. Вот такой, и был от него. На конце две папки для подключения фары вот такая фара буду ставить на мопед. Хочу подивиться, как она будет выглядеть. Света она дуже хорошо. Тут есть два режима, свет и мигалки. Вот так она ярко светит. И второй режим мигалки. Ну, я его использовать не буду. Но можно поточить по шапке. Сама фара потребляет 0,7 ампера. Я думаю, на тех аккумуляторах она будет светить уже долго. Вот так и получился аккумулятор. Ну а так на чем все. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся, комментируем, делаемся видео, подписываемся на канал. Все, всем спасибо, всем.